Тема моей проповеди – шум из города или голос из храма. Шум из города или голос из храма. На нас по-любому влияет либо то, либо другое. В городе шумят, шуршат об одном, в храме о другом. В городе громко, в храме тихо. А вера от слышания, чем ты пропитываешься? Шумом толпы или голосом из храма? А где-то истина витает, а где-то настоящее откровение, где-то звучит голос Божий. Вы знаете, есть заложники толпы, заложники общественного настроения, заложники общепринятых стереотипов, привычных, стандартных пониманий. Там есть такая даже школа. Когда приходили там Иоанновы ученики и говорили: а почему вы не поститесь вместе с нами? Иисус всегда защищал и говорит: я не хочу, чтобы мои ученики сливались с этой толпой, и чтобы шум толпы, шум города не превращал их в заложников. Потому что так жизнь устроена. Есть такие кукловоды, которые тебя хотят превратить в Пиноккио. Есть такие свирельщики, которые хотят играть на дудочке, а тебя превратить в вот такого дрессированного медвежонка. И помните претензии: мы играли вам на свирели, а вы не танцевали. Что за дела? Мы пели вам плачевные песни, а вы не плакали. Мы говорили: ой, как страшно, а вы даже не испугались. Что за люди вы? Сектанты? Сразу видно. Вы понимаете? Мы должны знать, за кем, с кем, против кого и куда. Иисус говорит: мои овцы, они слышат мой голос и за другим не идут. Я понимаю, что я часть Латвии. Я понимаю, что патриотизм должен быть неотъемлемой частью моей веры. Я понимаю, что я часть этого латвийского социума. Я знаю, что проблемы этого народа – мои проблемы. Но я говорю о чем-то другом. Я говорю о том, кому я позволяю формировать свою веру и свои жизненные убеждения. Кто формирует мое мировоззрение? От кого зависит мое настроение в конечном счете, если говорить по-человечески, без всяких духовных, теологических формул? Кто влияет на мое настроение? А настроение – это атмосфера веры. Радость или депрессия – это запах моей веры или моего неверия. Кто влияет на мое настроение? Шум города или голос из храма? Я благодарю Бога за ваше послушание. Я благодарю Бога за то, что вы проявляете и демонстрируете Богу свою верность. Вы знаете, сколько сегодня христиан тупо сейчас просто вот проводят свое время на улицах Старой Риги, где-нибудь там в парках, где-то там, вы знаете, развлекают. Это ерунда абсолютная. То время, которое вы здесь проводите, оно будет влиять на ваши жизненные решения. Потому что голос из храма – это есть голос Божий. И вера наша зависит от слышания, а слышание от Слова Божьего. Видите ли, еще в Ветхом Завете путь священника состоял из 3 этапов. Это внешний двор, это как раз там шум города, шум толпы. Это как раз сует вот там, на внешнем дворе. Потом промежуточный этап – святое. Это уже как бы, уже мы не там, но еще не там. И третье – святое святых, где сам Бог изрекал какие-то откровения. Если ты хочешь слышать шум толпы, ты не сможешь слушать голос Божий или голос из храма. И если ты хочешь слышать голос из храма, голос Божий, ты должен оставить внешний двор и зайти во святилище. А во святилище там не слышно того,
шума, который был на внешнем дворе. Моя задача, как пастора, как священника, превратить каждое служение, хоть среда, хоть воскресенье, хоть лидерская встреча, любая встреча. Мы люди святилища, и мы понимаем, что если мы перестанем слышать голос Божий, если мы потеряем руководство с неба, если мы потеряем водительство Духом Святым, мы станем частью обреченной толпы, которая вчера будет кричать «Осанна», завтра будет кричать «Распни его». Вчера мы верили в одно. Я боюсь стать частью толпы. Господь нас вытаскивает из толпы и делает личностью, у которой есть свое мнение, у которой есть своя жизненная стратегия, у которой есть своя жизненная цель. Мало ли, Писание говорит, не следуй за большинством во зло. Не всегда большинство говорит правду. Гораздо чаще истину говорят именно те немногие. И Библия говорит, что узкий путь, тернистый путь, тесные врата, которые ведут в жизнь вечную, и немногие находят их. Немногие люди понимают, кто есть Бог и куда Он нас ведет. А есть широкий путь, которым идут большинство, которые вот как все, я как все, одеваюсь как все, говорю как все, веселюсь как все. Ну и тогда ты и будешь иметь награду как все. Итак, шум народа или голос из храма. Кому мы позволяем формировать наше настроение, наше мышление и наше мировоззрение? Что знал Самуил? Маленький мальчик, 13-12 лет. Что знал он о своей жизненной цели, о своем жизненном плане? Где он об этом узнал? Неужели вы думаете в Макдональде? Неужели вы думаете, что где-то там на скамеечке, где-нибудь в парке? Неужели вы думаете, что там где-то форум синема после кино, после какого-нибудь фильма пошли, и там они вдруг въехали в тему? Да, я понял, что теперь, что я пророк. Да ты там ничего не знаешь. Даже если ты что-то знать будешь, тебя с панталыки там собьют в 2 счета. И даже если у тебя была какая-то идея, от избытка информации ты просто потеряешься. Даже что знал, ты перестанешь это знать. Когда Самуил получил откровение о себе, кто он, куда он должен идти и кем он будет в ближайшее время. Голос из храма. Он был в храме. И однажды Бог обратился, разбудил его, сказал: Самуил, Самуил. Ребенок даже и знать не мог, что Бог может так обращаться. Блажен человек, который слышит голос из храма. Блаженны ваши уши, когда вы способны хотя бы одно откровение услышать в храме. Потому что не на всяком месте Бог истину открывает. Давайте согласимся. Да, Бог везде, но почему-то Он своему израильскому народу сказал: не на всяком месте жертвы приносите, не на всяком месте молитву совершайте, не на всяком. Есть места, которые Бог избрал. И я убежден, что место, где вы сейчас находитесь, это историческое место, где куется судьба, не только моя или твоя. Как знать, может быть, здесь выковывается судьба целого народа. Голос из храма. Конечно, толпа может перекричать этот голос. Шум может перекричать. Смотрите, когда Иисуса хотели распять, жена Пилата сон видела. Для меня это всегда большая загадка. Она говорит: за этого человека я пострадала. Не делайте зла этому человеку. Голос жены. Пилат говорит: я не вижу никакой вины в этом человеке. Я хочу умыть свои руки. Голос из храма. Он намного слабее по громкости, чем шум толпы. А толпа — тысячи людей. Распни его! Уа! Энергетика толпы, она перекрывает. И нам иногда кажется, они правы, их больше. Нет. Не всегда.
рокот толпы, и не всегда улюлюканье этой толпы говорит о том, что там правда. Голос из храма. И блажен человек, я повторяю эту фразу, который способен услышать этот голос. И этот голос подскажет, куда идти. Давайте сейчас прочитаем несколько мест, и потом мы будем молиться. Я хочу в конце молиться, знаете, о чем? Молиться о том, чтобы нам не осуетиться в это последнее время. Чтобы нам не стать частью безмозглой толпы, которые легко управляют любые манипуляторы. Я буду молиться о том, чтобы воскресла внутри или активизировалась та программа, которую Бог в нас вложил. Это программа соответствия Творца со своим творением, дабы они искали, не найдут ли, не ощутят ли вот эту программу. Пусть Бог активизирует, чтобы мы искали Бога. Что если у нас слух атрофировался, чтобы сказать: Бог, открой мне мои уши, чтобы я слышал Твой голос. Если овцы мои идут за мною и не слушают другого голоса, Бог, я хочу слышать Твой голос. Друзья, нам это позарез необходимо. Потому что именно этот божественный голос поведет тебя единственной безопасной тропою в это тяжелое время. Этот единственный неповторимый голос твоего Спасителя, он подскажет тебе, как выйти из кризисной ситуации. Он знает тебя, он знает, что тебе нужно, он знает, с кем тебе идти и против кого. Нам нужен совет и руководство его. Давайте откроем Исайя 66, 5. «Выслушайте слово Господа, трепещущее перед словом Его». Это серьезное обращение Господа. Выслушайте слово Господне. Кому обращается Бог? Трепещущее перед словом Его. Не ко всем. Этот месседж, это обращение не ко всем. Это не относится к тем, кто ушел из церкви. Это не относится к тем, кто сюда 2 раза в месяц приходит. Это не относится к тем, которые сегодня пытаются быть полухристианами, полумирскими людьми. Это не относится к тем, которые говорят: ай, трапеза Господня не стоит никакого уважения. Это не относится к тем, которые закопали свой талант в эту землю и говорят: да, что там, жестокий человек. Это относится слово не к тем, кто сегодня в ожесточении против Бога, против церкви, против откровений, потому что в жизни у них что-то не вышло. Это послание относится к тем, кто все еще стоит в строю. Это тот, кто еще, может быть, дрожащими руками, но он держит знамена праведности. Это человек, который, видя толпы людей, уходящих от Бога, говорит: а я остаюсь, а я увижу моего Господа. Это слово относится к тем, кто сегодня все еще сохраняет страх Господень. Тот, кто еще благоговеет перед Богом. Тот, кто еще верит тому, что все, что сказано в этой книге, оно исполнится. И если ты к этой категории себя соотносишь, то это слово к тебе. Выслушайте это слово, трепещущее перед словом Его. Их, может быть, не так много. Но именно от них будет зависеть судьба завтрашнего дня. И что же Господь говорит? Ваши братья, ненавидящие вас и изгоняющие вас за имя Мое, говорят: пусть явит себя во славе Господь, и мы посмотрим на веселье ваше. Но они будут постыжены. Речь идет, друзья, о неких внутренних конфликтах между братьями. Это внутренняя проблема церкви. Это даже не проблема между церковью и язычниками или миром. Враги внешние. Нет. Здесь как раз Бог говорит о внутреннем конфликте. В той же церкви есть трепещущие перед Словом Божьим, и есть те, кто топчет святыни. Однако они, и те, и другие, они находятся в церкви. Они находятся в церкви.
Причем те, которые жертвуют, которые из кожи лезут, чтобы что-то сделать для Господа, оказываются предметом презрения тех, кто находится рядом и говорят: служат Богу. Они что-то из себя строят. Они думают, что что-то Бог ответит. И причем те, кто служит, они являются объектом презрения и ненависти. Говорит, ваши братья, ненавидящие вас. Боже мой, неужели такое в церкви может быть? Такое в церкви происходит день и ночь, и каждый день. Мы что, Америку открываем, что ли? Я знаю, что обязательно в церкви есть человек, который меня ненавидит, который презирает, и который ждет с нетерпением, когда же он упадет, когда же он проколется, когда же косяка врежет, чтобы мы порадовались и сказали: ну, допрыгался, ну что, допророчествовался. Самые опасные враги – это внутренние. Именно о этих внутренних врагах идет речь. И ты сам, не понимая того, думаешь: да может и мне тоже бросить это служение. В конце концов, я что, самый крайний, что ли? Так что, мне больше всех надо, что ли? Я что, должен молиться, поститься и в это же время выслушивать от своих братьев и от своих сестер, что ты вообще последний идиот, что так уже, смотри, будь человеком, ты здесь похоронишь свое призвание, от тебя ничего не останется. И ты стоишь, думаешь: подожди, ну куда? Ну ладно, внешние враги, там все понятно. А что же делать с внутренним? Я знаю, что у многих из вас сегодня именно вот это непонимание и вопрос, что делать с этими внутренними врагами. Послушать, к тебе слово от Господа. Во-первых, Бог вскрывает проблему. Бог вскрывает проблему. Внутреннюю проблему. Одни братья служат, вторые их топчат. Одни сестры служат, другие их топчат, презирают. И говорят: ну давай посмотрим, будет чудо или нет. Явит Господь славу свою или нет. Давайте, пусть Господь явит славу, а мы порадуемся вместе с вами. Если лоханетесь, скажем: ну что мы говорили. А если будет чудо, скажем: ну мы так вот проверяли и испытывали. Кому из нас не знаком этот вкус контролирующих бесов? Кому из нас не знаком этот вкус, когда вот эти щупальца вот здесь вот дыхание перекрывают, и ты должен молиться, а тебя в это время просто откровенно, просто вот так презрительно обсматривают с ног до головы. А ты как на эшафот выходишь и должен проповедовать. И видишь, как там ухмыляется кто-то, там кто-то ухмыляется. И ты стоишь: Боже, что мне делать? Продолжай проповедовать, продолжай служить, продолжай священнодействовать, а Бог разберется. Мы все сдаем экзамены. И те, кто презирает, и те, кого презирают. Выслушайте слово от Господа. О чем же Господь хочет сказать в данном случае?